3 совета про стиральную машинку, о которых вы точно не знали. Сейчас покажу. Если вы не хотите постоянно мыть отсек для порошка, не сыпьте его туда. Насыпайте порошок прямо в барабан, и он всегда будет чистый. А еще мало кто знает, что сзади в стиральной машинке есть фильтр для воды. Его нужно обязательно чистить. Достается он легко, но не забудьте отключить воду. Если этот фильтр сильно забьется, то машинка будет плохо вымывать порошок, а может вообще остановиться из-за слабого напора воды. И третий совет: всегда при стирке кладите в барабан вот такую тканевую салфетку. Она соберет на себя всю грязь, волосы и шерсть от домашних животных. А вам не придется лишний раз чистить фильтр и перестирывать белье.